Всем привет, ребята, с вами Миша. И сегодня у нас коллаб с Артемом. Кор а ну да, можно так сказать. я, я раскрыл его тайну. Он Артем. То давайте, ребята, мы приступаем к съемке. А теперь, Артем, скажи, что это будет. Скажи, что это будет? А, Колоба. По какому мультфильму? А, ну ну. из канала кореша про котят. Ну тут замість котят будут скроллять. Тож мы приступаем. Кстати, ребята. Артем поменяет себе скин. Хорошо?

Пошли. Спустя десять. 10... Все, так. Мяу. Живи как дома. Ура. Все, иду в папу. Комнату? Играть. О, в да, за... О, во, моя комната, она классная. Дякую. Да, все, спокойной ночи. И, ты, и вам, и тебе тоже хозяин. Забудь папку завтра ждать. Хорошо. Спокойной ночи. Спокойной ночи. Вот mm. да. Спустя 12 часов. А -а -а. Нужно выйти. О, я проснул. Проснул? Да, я проснулся. Это Я пошел в кровать. Хорошо. Скучно тут одному дома. О значок. Что еще за значок? М -м, классный значок. Иду в комнату. Ляжу. Так. При Присел. Mm. ты господи, где там твой хозяин? <свят> Ребенок? <Ребята>? Ладно, <свят> пойду отсюда. Открой -а -а -а! мне дверь. Пожалуйста. точно. Да. Хорошо. Подожди. Я просто тупой котенок. У меня... Я... Я не могу нормально ходить. Спустя девять минут. Открыл. Привет. Привет. С вами, у меня был урок. Блять, меня опять хочет насадить на это шамп. Типа ударил. Упал. почев Не, Не надо, меня... пожалуйста. Да ну стой. На выход быстро. Почти mm. на вулиці почти умер. Mm. Я з ним розправився. Тепер же треба подивитися на свого котенка. Чи він живий там? Ой, на руки, давай, давай. Принес? Мой хозяин меня принес в лекарство. Покажи зараз. О... Господи. Зачем ему нужно было грабить наш дом? Ты живый, мальчик? Живый. Что с моим ребенком? Что да ничего страшного. Выписывайте его домой. То есть вы меня вы выписите домой же? Ура! Так что можешь уже идти своим отцом. Меня выписали домой. Почал. Побуду в КС ебать. Блин, я приду на свои кроватью, я отплю как бомбу. Так, я здесь вас Без захвату. Ти хочеш, щоб ти хочеш сказати, щоб опять до мене прийшов цей усі е, е Ловушки павушків. Ловушки? Хорошо, зроблю, хозяїне, не переживай. Хозяїне, ти куди ушов? А, я за кроватью, я ставлю бомб. Хорошо. Хорошо. Е, поки хозяин я построїла ловушки. Он построил ловушки спустя два часа. Так, ну все, ловушки я вроде бы сделал. Пойду лежу в кровать. Пора, играть. Почал. У дворя двор. Что за блотом? Я... Ой-ой-ой-ой. Я приготовил я для я тебя ловушечки. Заморозился на две секунды. Я... Один-два. Ха-ха-ха. Я... Ой, я, я больше ловушек не, не построил. Блин. Да нужно. А... Да нужно, пожалуйста. Господи, у тебя... Ай, боже ай, ай, А ну, Ай, Что ты думал? Я вижу мама! Так. Он убрал селову. Так, ну що, я убрал всі ловушки. Буду тепер ждать, тільки хозяїна. Тільки я не знаю, які справи ты двері скажу йому. У хозяин уже приїхав, ура! Эээ. Це, за Це все из-за грабижника він опять приходив. Но ну, я бы у меня її поставил в ловушки. І, і, що я Именно. Господи, я новые двері поставлю, двері не буду нагодяться. Хорошо. Я поставлю нові, прочные двері. Стоп. А теперь Тюма будет концовка. А теперь будет концовка. Понял? Чего? Это первая серия была. Ну а ноль, на этом, ну а на этом, ребята, у нас будет конец, да? Короче, будет завтра, завтра в пять ноль ноль ноль. новая серия. Да тоже это всем пока, ребята. Надеюсь, что вы хорошо посмотрели мой мультфильм. И это была коллаба. Тоже всем пока, ребята. С вами был Мышутка и также Артем228. Всем пока.